Ребята, всем привет! Это Оля, и здесь все про русский язык для иностранцев. Сегодня поговорим на тему, как же создать себе языковую среду для того, чтобы учить русский более эффективно. И здесь у меня для вас есть просто шикарные новости, потому что все, что есть в вашем мире, есть на русском языке в переводе. Да-да, все возможные книги, окей, может быть, какие-то научные исследования нет, но не каждый ведь здесь ученый. Все возможные популярные книги, фильмы, сериалы, даже TED Talks, все переведено на русский, потому что, блин, нас так много. Вот, и вы можете все этим пользоваться, и в большинстве случаев очень даже бесплатно. И следующее. Нужно думать шире, когда окружаешь себя русским языком и создаешь себе свою языковую среду. В голову, как изучающему, тебе приходят варианты, нужно найти на тандеме человека, который знает русский. Возможно, я буду ему помогать с английским, а он будет помогать мне с русским. Или запишусь на онлайн-уроки с нативами, буду иногда слушать радио, но на самом деле есть куда больше способов контактировать с языком, куда более разнообразных и интересных, особенно если вы из какого-то плюс-минус крупного города. Ведь это значит, что в вашем городе есть обязательно русскоговорящая община, где вы можете практиковать свой русский с носителями, давая им взамен ваш родной язык при очных встречах или пользуясь какими-то услугами на русском языке. Ведь неинтересно учить лексику о том, как пойти к парикмахеру, если ты понимаешь, что, наверное, ты никогда не пойдешь к парикмахеру на русском языке. Ведь можно просто сходить к парикмахеру, когда ты учишь. Ладно, это работает не всегда, но, например, я живу в Мадриде, и здесь реально много людей с русским языком. Можно найти парикмахера, можно найти... Короче, все, что хочешь, можно найти. И главное подумать о том, где это найти. Не думать как человек, который изучает русский язык, а думать о том, как человек, если бы вы были... Чего? А думать о том, что если бы вы были русским иммигрантом, что бы вы делали? И вот тогда вы найдете еще больше всего на русском языке в вашей стране и в вашем городе. Это просто офигенно. Следующее. Классный способ также окружить себя языком — это начать изучать что-то на этом языке. Это может быть что угодно, любые онлайн-курсы, коих сейчас просто миллионы. Кстати, на русском языке есть очень много онлайн-курсов хорошего качества, которые можно купить, не знаю, за 20 евро или, за сколько там, или вообще бесплатно. Поэтому мне кажется, что это замечательный способ узнать что-то новое, сменить свой фокус с изучения языка на узнавание что-то нового. И последнее, ведь недостаточно только потреблять информацию на русском языке. Важно еще и самому ее производить. И как же окружить себя какой-то ситуацией, где вам нужен русский язык, если вы живете где-нибудь, не знаю, в Германии. Не знаю, почему в Германии, но ладно. Как же, найти эту практику? Но здесь не обязательно, чтобы у вас был человек, с которым вы будете практиковаться. Ведь вы можете практиковаться с самим собой. Здесь я бы порекомендовала создать, например, YouTube-канал, где вы будете освещать интересные вам темы и делать это на русском языке. Пока вы готовитесь к видео, смотрите для вас нужные слова, вы хорошо прокачаете свой язык.
Окей, если вы не хотите светить свое лицо на Ютубе, вы можете сделать его закрытым. Также вы можете делать аудиозаметки для самого себя о том, как прошел ваш день и так далее. Или если вы хотите что-то писать, вы можете писать, не знаю, о своей жизни в блокноте или сочинять какие-то истории, разговаривать с самим собой на какие-то темы, которые интересуют вас. И это весело на самом деле. Но ладно, разговаривать с самим собой пока, если честно, я ничего веселого в этом не нашла. Если ты потом ни с кем не делишься этим, то это тяжеловато. Возможно, я тоже сниму видео на эту тему. Но когда вы делаете что-то подобное, я бы порекомендовала вам сохранять все эти записи, видео и время от времени возвращаться к ним и смотреть, как вы сильно выросли в вашем языке. У меня, например, есть канал на испанском языке. Я его уже не веду, но он все еще в публичном доступе. И я создавала его для себя, чтобы практиковать испанский и не забывать, в общем, его, потому что практики маловато. И также у меня есть аудиозаметки с подготовок к каким-нибудь экзаменам, с тем просто как прошел мой день, с разными текстами на испанском. И недавно я перечитывала и пересматривала все это, и я увидела, как действительно я за год выросла, я увидела свои ошибки, которые я допускала тогда, и мне показалось это забавным, и это дало мне больше сил для того, чтобы продолжать этим заниматься. Поэтому это реально круто, и я тоже советую все это делать. Надеюсь, вы подчеркнули что-то новое для себя. Если у вас есть какие-то свои способы или истории, которыми вы можете поделиться, то напишите, пожалуйста, об этом в комментарии. Мне будет очень интересно почитать, и я уверена, что другим людям, которые тоже учат русский язык, будет полезно. До встречи, пока!